Как же я обожаю теплое летнее утро. Больше всего люди любят вставать ради солнца в небе, утренней пробежки или раннего звонка от любимого или любимой. Но я люблю вставать, чтобы выпить немножечко водки. Когда все заканчивается, боль расставания с любимой водкой пропорциональна красоте прожитой любви. Выдержать эту боль трудно, потому что мне сразу начинают мучить похмелье, и нужно выпивать водку еще и еще и еще, и гораздо больше, чем я пил до этого. Сегодня у меня в планах пойти к моей подруге Ларисе на кладбище. Навещу ее. Ебанумба, я уебался! Оу, щит, я уебался с большой высоты.
Эй, ты! Да, ты! Кто ты такой? И что ты тут вообще делаешь? Привет, меня зовут Бомж Артём, и я пришел попроведать свою давно умершую подружку Ларису. Она умерла от того, что выпила много паленой водки. Так, послушай сюда ты, иди-ка отсюда, дружочек, по-хорошему. Пока я не вызвал полицию, и тебя не забрали в ментовку в тюрьму на пожизненный срок, ты понял меня? А, ты, чигол? Ладно, я ухожу, но я вернусь, чтобы отомстить тебе. Понимаешь меня? А?